20-й год был не самый приятный год. Потерпеть осталось пару дней. Он надежду нашу на лучшее не убьет, значит, точно сделает сильней. Что всякое говно будет обнулено, чтобы мы опять могли ходить в кино, руки пожимать без масок, целоваться. Мы в ресторан пойдем на танцы и в музей, в гости позовем хоть тысячу друзей, друг от друга счастьем будем заряжаться. Всем спасибо, тем, кто вместе с нами полон позитива. Ничего не бойся и живи красиво, жить одним страданием невыносимо. С Новым годом, хватит изоляции, хотим свободу. Целый год в пижамах мы онлайн сидели, ели пили, спали, снова пили, ели. Сколько можно пить по скайпу и встречаться в зуме? В этом нет ни капли кайфа, это всем грозит безумьем. Пусть растает этот год, как шоколад Аленка, станем мы друг другу ближе и простимся с удаленкой. Пускай тяжелая пора была, но вывезет парабола, а может быть гипербола с началом 21-го. Как же надоела нам корона, мама мия, больше не желаем слышать слово пандемия. Давайте скажем прямо, этот год был просто жопа, и именно туда уже скорее он ушел бы. Мы не знаем точно, что готовит год грядущий, но вряд ли будет хуже, значит будет лучше. Спасибо, спасибо, скажем медицине, ждем как молодцы мы вакцину, вакцину. Сделают укол, нам станет жизнь спокойно, и не будет страшен вирус никакой нам. Спасибо, спасибо, скажем высшим силам, ваши испытания прошли мы красиво. Часто мыли руки, мучились от скуки, так что прекратите эти ваши штуки. С Новым годом, скажем до свидания бедам и невзгодам. Сможем мы дышать привольно и свободно, снова путешествовать международно. С Новым годом, близких и соседей, и кого угодно, чтобы Новый год явился годом годным. Черною икрой намажем бутерброды. С Новым годом!